Приветствую категорически всех в настольном городе. В предыдущем видео мы распаковали 1 евро. Костюмчики мы не поменяли по-прежнему. По-прежнему в гостях Юрец, здорово. И на столе еще один еврец. Прям все по классике у нас сегодня. Еврец от, наверное, твоего любимого автора. Ну, одного из любимых, естественно. Я думаю, что не у меня одного. У всех любителей евро Фельд, так сказать, должен быть где-то в топовых позициях. Ну, хотя бы парочка его игр. Троян, Замки Бургундии. Троян просто там более хардкорный. Вот. И вот Костер, новая его игра, которую прям вот хвалят почти наравне с Трояном. Да? У него таких успехов давно не было. Карпе Дием был неплохой. Да, там достаточно популярный, но все-таки Костер вот опережает уже там, по общему зачету в мировом рейтинге. Вот, достаточно бодро. Очень быстро, да. Ну, хайп, подожди, пусть схлынет. Не знаю, но я думаю, что Фельд достоин все-таки хайпа. Действительно. Здесь, опять же, в игре довольно много он из других игр перенес, как-то изменил все это, да, там путешествия из Оракула Дельфийского. Вот. Ну, Оракул, правда, тоже не взлетел, к сожалению. Это его же игра. Да, по-моему, в общем-то, игра вполне достойна, хотя, конечно, там хардкорности не хватает. Но Костер прям Фельд прям превзошел себя. Ну, по моим ощущениям, я почитал правила, посмотрел. Мне кажется, что это самая хардкорная игра на сегодняшний день, которую вот выпустил Фельд. Потому что в Трояне была комбинаторика, да, мы помним, там была куча разных возможностей. Наверху мы перемещались, путешествовали. Здесь мы что-то вроде пазла собирали. Здесь у нас был рондель с таким элементом, где можно было подрезать круто других игроков. И вот этот выбор хода, он в какой-то мере здесь тоже по-другому совсем реализован, но тоже таким же хитрым способом. Вот, поэтому прям вот я надеюсь, что вот по моим ощущениям, это тоже игра, но она по сравнению с Трояном в комбинаторике гораздо мощнее выглядит. Потому что здесь вверху у нас острова, между которыми мы плаваем. У нас есть разные там стоимость в зависимости от того, на каком острове мы находимся. Оттуда мы приносим наши задания. Здесь мы их выставляем на центральную область. У каждого еще, я так понимаю, есть свой планшет, где мы весьма интересным образом строим комбинаторику, продвигая, выставляя жетоны, выставляя врата, продвигая жрецов. Жрецы могут переходить в центральный храм, принося очки. Костры зажигаем, иначе что это за игра? Костер без костров. Да. Согласно предыстории, это фэнтези. Ну, как бы фэнтези евро это уже здорово. Я считаю. Наверняка в комментариях напишут, что тема привязана туда, прикручена там чем-то таким белым и красным. Есть такое. Ну, это евро тут должно быть, но все равно как бы тематика ощущается, потому что мы там зажигаем вот эти костры, мы поклоняемся, мы выполняем задания жрецов, мы открываем порталы, и все это выглядит невероятно красиво. И, в общем-то, достаточно увесистая по ощущениям. Поэтому... Несмотря на то, что художник Деннис Лэнгхаузен. Кто? Кто, если не он? Да, вообще. Есть ли вообще другие какие-то художники? Заглянем, посмотрим, насколько красиво у них получилось это сделать. На лицевой стороне у нас очень несвойственная для этих ваших евров иллюстрация. Какая-то мистическая женщина, вверху какие-то храмы. Такое чувство, будто это не такое вот сухое перекладывание ресурсов, которое нас ждет в этой коробке, а фэнтези-приключения полноценное. Но то, что здесь написано «Игра Штефана Фельда», это палит всю контору. Hall Games тоже немножечко добавляет к этому. И издательство Hobby World. На оборотике у нас классно представлен игровой процесс. Здесь есть центральное игровое поле. Здесь есть дважды представленное игровое поле каждого участника. Которое весьма красивое, кстати. Выглядит здорово таким полукругом. Здесь мы какие-то тетрис. Точнее, даже не тетрис, да, мы собираем там, а что-то вроде паттерна. От 1 до 4 игроков. Где-то я это видел. Неужели? Нетрадиционное время игры. 70
70. Где наши любимые 45, 60, 90, эти стандартные параметры? И от 12 лет, то есть не так уж все и сложно, как может показаться. Как бы типа того, да. Великолепно выглядит. Ну, в лучших традициях теперь мы уже не дождемся, чтобы у нас было везде одинаковое дерево, одинаковые миплы, там, фишки, кубики, как это было раньше во всех играх. Теперь у нас в каждой игре фишки обязательно своего типа. Это у нас наши жрецы, это у нас наши помощники, да. Это хоббитов напоминающие или малыша Грогу, я не знаю. Ну, правда, зеленый. А вот зеленый это точно Грогу. Это однозначно Грогу, а вот это хоббит, я думаю. Ну да, элементы деревянные немножечко нестандартные, это безусловно. Но качество и покраска все отлично, на хорошем уровне, не вижу никаких претензий. Давай дальше смотреть. Ну, сразу надо проверить. Ну это же Hobby World, это био однозначно. Проверять нечего. А теперь тест на евровость. Очень такой свойственный, да, для Фельда манере. Вот эти правила с вот этими врезочками. Вот тут вот эти врезочки. Даже цветовая гамма мне говорит о том, что это немецкое евро. Конец игры на 11 странице у нас обозначен. И дальше у нас просто идут уже одиночная игра. И да, все жетончики и даже все карты в глоссарии вынесены со всеми действиями. Итого 11 базовых правил и еще 5 различных дополнительных. Но это евро. Тут все как бы я 100% говорю. У нас небольшое количество карт. Фельд это не Розенберг. Да. Карт не положит, понимаешь, это такое дело. Это карточки наших целей, да, насколько я помню. Это помощники уже пошли с такими интересными иллюстрациями. Чем-то мне, знаешь, напоминает иллюстрации. Помнишь, была такая замечательная игра Райнера Кницы «Город синей луны»? Да. Blue Moon City. Вот чем-то эти иллюстрации мне напоминают персонажей из той самой игры. Карточная была версия там в свое время. Давай дальше покажем. Так, вот у нас поле. Красивые. С той стороны у нас вся та же девушка. Но все равно. Вот. Если она есть и она красивая, ее надо вставлять везде. И вот у нас наше игровое поле. Здесь у нас игровое поле. Начнем с верхней части. Здесь у нас будут выкладываться. Чуть-чуть гуляет, но я бы не сказал, что очень сильно. По периметру у нас шкала подсчета, очевидно, победных очков. Вот это поворот. Здесь у нас острова, на которых будут располагаться наши жетоны заданий, да, которые будут посылать нам боги. Здесь лежат какие-то трупы разноцветные по периметру. Ну, не знаю, что это похоже. Тут очень много разных вот всяких значков. Сюда и в этом плане оно что-то мне напоминает наши жрецы Бора-Бора. будут выставляться разноцветные. Да. Здесь у нас центральное игровое поле, где будут выкладываться жетоны. Здесь же тоже будут по периметру расставляться наши помощники. Мы их будем сюда выставлять. Здесь мы будем общие цели выполнять, насколько я могу судить. Да? Здесь частные и какие-то бонусы получать уже. Ну, выглядит весьма аскетично, я бы даже сказал. Не могу сказать, что наляповато, да. Так, все выпадает. Традиционно уже прям вот здесь вот у нас такая еще деталька. И опять-таки здесь у нас персональное игровое поле. Очень нестандартной формы, я бы сказал. На нем здесь мы будем как раз-таки собирать наш пазлик, получая за это определенным образом ресурсы. Здесь мы будем выкладывать наши жетоны по периметру. Здесь мы будем выкладывать жетоны врат. Да? Разной формы. Это, наверное, как-то вот в центр. Вот сюда ставится, собирается Лего Го. Надо как-то собрать будет. Обязательно. Вот я тут прям теряюсь. Тут прям можно с разных сторон все воткнуть. Это сборная фигурка. Тут есть инструкция. Все прекрасно собирается. О, вот. Мы собрали компас. Какую-то там штуку, которая указывает. Ну, интересная конструкция. Это великий костер, слушай. Ну, что ты я просто никогда в своей жизни не видел великого костра. Я тоже не видел. Мне, конечно, догадаться было нелегко. Да. Тут у нас, в общем-то, собственно говоря, да. Наваливай. Да, еще 3 поля, естественно.
для каждого игрока, с соответствующими жетонами для каждого игрока. 50 победных очков. А дальше начинаются такие вот картонные какие-то картонные компоненты, которых очень-очень много. У нас как раз таки жетоны заданий, которые случайным образом будут выкладываться вот сюда, определенным правилам там тоже. И мы будем их получать для того, чтобы выполнять. И причем этих жетонов, судя по всему, вот прям вот, ну там вот очень не сэкономили на них, да. Очень там прям много. очень много. Да, у них на оборотной стороне, вот и вот они, соответственно, вот они по-моему, победные очки, сложность указана. Они разные. Вот она внизу, а на оборотке она у нас продублирована. Дальше у нас идут вот это жетоны, я так понимаю, жетоны пути, ну, которые у нас как раз-таки будут выкладываться вокруг. Вот тут вот так вот. Да. Как-то так они должны будут выкладываться. Ну, в общем, вокруг, да. Даже не знаю как, но должны абсолютно вот так, наверное. Потому что здесь посерединке будут у нас выкладываться камни, жетоны порталов. Где у нас жетоны порталов? Еще больше жетонов. Еще больше таких еще больше жетонов путей. Вот еще таких жетонов, еще много. Да. И цели у нас, и все остальное, вот они здесь. Далее у нас вот начинаются как раз вот эти вот сложная комбинаторика. Это мне напоминает, слушай, остров Купер. Там где мы тоже собирали такую прямо штуку. И здесь мы, прям, да, вот таким вот образом будем собирать комбинаторику, получая бонусы за совпадение групп. У нас больше будет действия. Это, собственно, мы получаем действия, выкладывая эти тайлы, действия на свой раунд. Мы таким образом выбираем их. И вся хитрость в том, что каждый раунд мы их будем прикладывать снова. И чем больше там совпадений будет, тем лучше будет для нас. Мы будем получать больше возможностей действий, жетончиков и так далее. Но это вот как раз механика, отчасти напоминающая Троян. Но там у нас, правда, мы перемещались. Мы готовили, так сказать, это действие перемещением по вот этим чашам, да, по принципу Калахи. Ну вот, это для каждого игрока, опять же. Затем жетоны порталов. Набор. Вот это весьма интересная штука, которая они у нас вставляются, они имеют все разную форму вот тут, да, и только определенным образом вставляется. И проходя здесь, как там жрец может телепортироваться. В общем, вот это вот лего, из кусочков, какой-то пазл будем собирать. Это тоже у нас весьма интересный игровой элемент. Здесь, ну, мало того, что есть подсказка, здесь у нас еще будут выкладываться наши персональные жетоны даров, которые мы тоже будем использовать в процессе игры. Необычным образом. Ну и, собственно говоря, это для каждого игрока у нас идет вот такой комплект. Да? Всего вот наших этих жетонов, да, в 4 цветах. Они выполнены традиционно в 4 цветах. Это желтый, красный, зеленый, синий. И, собственно, вот на этом вот все, вот но вот их, в общем-то, достаточно много. Понятно, что их много, потому что 4 игрока, но каждому придется разбираться со своим комплектом. Подготовка здесь не быстрая. Надо четко представлять, что ты будешь делать, что зачем будет следовать. На самом деле я еще пока не четко представляю себе, потому что пока руками все это не попередвигал и не посоединял, воображение это не работает так стройно. Вот когда я сейчас на столе это разложу, посмотрю, правила почитаю, тогда, конечно, это у меня сложится в единую картинку. Я даже смогу это вот рассказать как-то более внятно и четко, потому что сейчас, я вижу, что это вот классно выглядит, многообещающе. И даже тут видишь, для каждого игрока такой планшет, такой набор, такие жетоны, корабли, хранители, потом это послушники, жетоны, фишки подсчета очков. Маленькое игровое поле здесь сбоку. Потом каждый игрок получает себе персональный планшет, начальные участки маршрута. И потом из дополнительных он будет создавать дальше маршрут вокруг своей вот этой локации. Вот у нас, по-моему, порядки хода, как каким-то образом жетончики. Или, по-моему, конца игры. Вот. В общем, выглядит очень много всего, дорого, богато. Но сетап... Вот это общий сетап, а это персональный. И персональный, как ты сказал, здесь достаточно большой персональный сетап. Выглядит
Интересно. Выглядит хорошо. Да? Хорошо, да. Выглядит хорошо. И вот как-то типично, я бы сказал, для Фельда, для его игр. Ага. Вот как-то оно внешне смотришь, и можно даже буквально догадаться, что кто автор игры. Да, как-то. Да, вполне возможно. А автор игры, как мы говорили, Штефан Фельд. Сегодня мы посмотрели с Юркой, да, игру «Костер». Просто познакомились, глянули компоненты. Качество картона, нам даже показалось, что это не на Hobby World все делалось. Но, по-моему, здесь написано, что играть интересно, сделано в России. Мы гордимся за нашего производителя. Да. И по цене вполне вменяемо, кстати, да, тоже получилось, по-моему. Конечно. Вот. Так что, друзья, подписывайтесь, жмите там колокольчик, оставляйте свои мнения по поводу творчества Штефана Фельда. Юрка мне дает боевую пятюню. И напоминаю, что мы смотрим канал I'm Geek Now, находимся в настольном городе. Все, пока.